несмотря на результат, наверное, вот удовлетворение есть, что хоккей состоялся, хоккей вернулся. Хороший турнир. Мы всегда с удовольствием ждем его, потому что это начало хоккейного сезона. Перерыв был большой, соскучились по хоккею. Я скажу, что в этом году был очень сильный состав. Игры все были от ножа, играли таким большим усердием. Не всегда все складывалось, потому что летний хоккей еще. Но мне понравились игры, понравились ребята. Смотрите, как себя показал наш новичок Николанин. Лезет. Если в игре так будет, в регулярном чемпионате, а потом в плей-оффе, я думаю, справимся. И приметы хорошие. Обычно мы кубок выигрывали, а потом ничего не выигрывали. Может, сейчас повезет. Ну, возвращаясь к разговору, я уже задавал вот этот вопрос, что Скудра прямо ответственно заявляет, что в этом году мы выстрелим. Вы действительно верите в Торпедо? Я каждый год верю. Каждый год с этого начинаю. Если не верить, то тогда зачем начинать? Соревнования, главное, выходишь, когда все время думать о первом месте. Если не думаешь, то тогда нечего заниматься спортом. Поэтому психология победителя, она воспитывается. Да, иногда вот не складывается, но мне вчерашний матч, например, очень понравился. 2-0 горели, 7-2. Вот, поэтому я думаю, что прошли здесь определенную подготовку. Это этап. Ребята под нагрузкой еще находятся. Дальше еще сбор будет один перед началом. Вот, а там будем ждать регулярного чемпионата. Он непростой будет. Игр больше. И в дивизионе надо много играть с одними и теми же командами. Это, как правило, не очень так эмоционально, но Очки есть очки, они в дровах не валяются, как говорят. Валерий Павлович, сумеем ли мы сделать правильные выводы перед сезоном? Хорошо, мы всегда сумеем их и перед сезоном, и после сезона. После каждой игры надо делать выводы. Кому-то подтягиваться, кому-то выздоравливать. Смотрите, у нас сегодня ни Вольский не играл, ни Хиетанин не играл. Это серьезные потери для команды, это ключевые игроки. Встанут в строй, будем по-другому играть. Будем надеяться. Спасибо большое, Валерий Павлович. Спасибо.